І це ще одна рубрика Мікрофон. Ми продовжуємо свої цікаві дослідження з приводу 8 березня і з приводу того, що ж робити хлопцям, щоб жінка була щасливою. Ходімо дізнаватись! 28 березня. И у каждой девушки есть какие-то мечты. Скажи, че удалось в этот день хлопцам выполнить какие-то твои девочки мечты? Э, ну не знаю, как всем парням, но одному единственному удалось. И что он такого интересного сделал? Э, пусть останется секретом. Провокационный вопрос. Искренне надеюсь, что да. Ну, мне любимый человек приготовил ужин, подарил подарок. Ну удовлетворил. Ну, я думаю, что ни одной девушке я создал хорошее настроение. И судя по той работе, которую я сейчас делаю, я надеюсь, что многим девушкам сделал приятно, как минимум. Да, наверное, вот каханы девчины нету. Но пока что остается мать, она далеко, находится сейчас от Украины. Я все-таки смог до нее дозвониться наконец-то. Ну, это так банально, но все же правда. Ну, вы знаете, если бы у меня был мужчина, мужчина моей мечты, то, я думаю, однозначно бы <laughs> мечты сбылись. А в силу того, что его нет, то, то есть, как бы, мечты приходится исполнять самой себе. Как минимум, сегодня нескольких девушек я удовлетворил вот, подарками. Щоб девчина была счастлива? Человек потрібен. три. Первый вариант вид з нею. Другий вариант відповіді. Можна Можно просто отдавать всі все свои гроши, и она будет счастлива. Третий вариант. Можно что-то расплевывать, царапать, лопатать кида, дорвать морозы, и она будет счастлива. Другий вариант ближе, чем у. Первый. Я думаю, что она будет счастлива от внимания. Если ей для внимания нужны деньги, свадьба или подарки, цветы. Нужно это делать. Главное, чтобы чтобы она была счастлива. Деньги сама заработаю. А просто свадьба неинтересна. До какого-то момента можно обещать, можно дарить ей мороженое, дарить ей цветы, но все равно наступит именно тот момент, когда нужно будет жениться и, сделать, и отдать ей все свои деньги. Мне кажется, последний вариант более ближе, потому что э, цветы, мороженое – это такая маленькая радость, и девушки всегда остаются маленькими девочками, а эмоции для них важнее всего. Сначала ухаживание, второе, потом замужество, а потом и деньги. Слова я не люблю, поэтому, наверное, первый. Дружба. Да. Ну, я думаю, для каждой девушки, в зависимости от того, с кем ты находишься, а вот будет каждый вариант приемлем, в зависимости от того, какая она по сути. Вот, но я все-таки выберу четвертый вариант по той причине, что любой девушке, какой бы она ни была, вот важно. В первую очередь внимание и то отношение, которое проявляет мужчина к ней, а все остальное оно либо прибудет, либо убудет, но это самое главное. Багато цікавого. Все ж таки, хлопці намагались ті дівочі мрії. Як це у них вдалося, ви бачили самі. Це була рубрика Мікрофон а Вікенд Експрес триває далі.